Здравствуйте! Добро пожаловать в Центр чтения. Книга, о которой я расскажу вам сегодня, написана человеком, не нуждающимся в представлении. Это замечательная, безусловно, талантливая и любимая многими автор Дина Ильинична Рубина. Ее новый роман «Бабий ветер», вышедший в 2017 году, снискал большую популярность у читателей не только России, но и всего мира. Роман «Бабий ветер» написан в духе Дины Рубиной. Это множество интереснейших сюжетных линий, большое количество, целая вереница персонажей и занимательных психологических портретов. Это их внутренняя полемика в поиске большой и чистой любви. Кроме того, это, как всегда, глубокое погружение в заявленную тему, жизнеутверждающий одесский юмор и житейская женская мудрость автора. Это роман о женщине и для женщин. Однако и читатели-мужчины найдут здесь много интересного. Например, познакомиться с историей развития в нашей стране парашютного спорта и воздухоплавания, потому что главная героиня этой книги – парашютистка и пилот воздушного шара. Рекомендую. До встречи в Центре чтения.